Да, пожалуйста. Виталий. Виталий Николаевич. Скажите, пожалуйста, есть вопрос, вот я много лет был местным депутатом, скажем, в городе область. и очень много люди спрашивали, вот у нас нет, если доверия начальнику милиции, местным, все, когда мы будем ну, как бы влиять на процесс назначение назначения и э, снять из должности. Вот вы предусматриваете в своей стратегии э, дать местным громадам какой-то Опять же, очень важный вопрос, и он волнует всех во всех районах и областях Украины и в городах. Так что новый закон, который мы будем, о полиции, который мы будем предлагать, откроет двери для местного населения местных местных полиций органах руководителей участвовать, лига официально участвовать в процессе принятия решений насчет назначения и увольнения конкретной категории местных правоохранителей. Спасибо, пожалуйста, у кого еще вопросы? Да.